Ладро, ты должен всем сказать, что наступный рик будет хорошим, что все будут богатые, успешные, счастливые, что Гордон э, бреша, и что воно, э, все сдиснеется, домовляется, и война закончится. Кажи. Дорогие друзья, я же вам полгода уже говорил, что не верьте ни в какую это самую эту, лысину у Гордона. Дорогие друзья, вы же понимаете, что если отсутствуют волосы у человека, у него отсутствует связь с космосом. Действительно, он говорит, что он вообще никогда не был религиозен. То есть он не любит Бога, получается, он антихрист. О, ну, о, о, откровенно о, то есть люди, которые себя не считают связанными с Господом Богом, являются антихристами, да. Что может предсказать антихрист? Ничего хорошего. Да. Вся его жизнь связана с тем, чтобы зарабатывать бабло и бабки. Да? Сидеть на хайпах, понимаете, в чем дело. Ему платят очень интересные люди. Да? Лучшие люди, ну, может, не лучшие люди, самые богатые люди Украины. Он сидит на бабле Рената Ахметова, я вам да. откровенно говорю. Вообще. Задача была такая, что типа... Вот я сейчас тут такое гутарю, говорю, что конкретно сбить рашистов там все дела. Ну, слушайте, ну он потерял репутацию свою. Mm. Ну нельзя так э, говорить полгода, что точно война закончится в этом году, все решится, все, все и так далее. А при этом не пожимать руку астрологу Владу Русу, понимаете, при встрече. Mm. После, ты ему как бы даешь пять, а он не хочет, понимаете, дорогие друзья. А нужно дать слева хуком, да, или а вот. Я это не сделал, дорогие друзья. Но тварь та еще, дорогие друзья. А поэтому не верьте никогда это хитрым нельзя вот как бы в эфире ругаться там всяким евреям. Это же хорошее, хороший. Да, да. Мы, мы не верим, ну, а, но... что, Я же все время говорил уже последние полгода, что прогноз Дмитрия Гордона не сбудется. Человека, потерянного связь с космосом, да, что он сказал, что будет Камала Харрис президентом. Мы все помним, да, друзья? <laughs> Сейчас он обосрался второй раз вообще. Ну, слушайте, я говорю, что у Трампа хорошие звезды, прекрасная ситуация. Проиграть он мог только в том случае, если бы оболгали его, неправильно посчитали выборы. Да, ну, вы по-другому все. А теперь, Влад Рос, теперь дивись, что с тобой. Ты, маешь зараз, вот мы буквально уже Новый Рик совсем скоро, и мы все знают что ты маешь сказать все, что может найкраще статься в двадцать году вообще в нашем жизни. От що всім нам чекати такого, що ти от прогнозуєш буде, там закінчиться війна в Україні чи зупиниться. Що буде, як буде, у нас небагато часу, але ми знаємо, що твій позитив він надихне нас всіх на прекрасний рік. Ну, найголовніше, дорогі друзі, війна не закінчиться, якщо не случиться переворот в Росії. Uh -huh. Я раз говорю, годи змії це переворот в Росії. Кожен раз, тільки змія приходить в Росію, їм пізд. Сори, <_ani> дорогие друзья. Капсдес я имел в виду. Ты будешь будет переворот, да? Да, смотрите, смерть царя тысяч... А, ты слышал вообще последнюю информацию? Яку? Белковский украл ее у меня вообще, не слышал? Нет, Белковский от себя начал, нести что вот все что я говорил информацию про год змеи там на других моих каналах кстати Влад. на мой канал подписывайтесь Влад. Влад. Влад Рос есть такой канал есть конечно и, и мой фейсбук можете куда угодно подписываться да и заказывать натальные Это карты годовые соляры так вот он у меня украл как бы все идеи то что касается года змеи но он добавил свое и вообще мне кажется, от своего алкоголизма ушел вообще в небытие. Mm -hmm. Я же не говорил, что госзмей был в год убийства, значит, Павла Первого. Это был год петуха. Mm -hmm. Он приплел, короче, ко всей моей информации, что был убит Павел Первый в год Змеи. Дорогие друзья, проверьте, 1801 год это год петуха. Дорогие друзья. Mm -hmm. Потом он услышал где-то, наверное, когда был, наверное, в опьяненном состоянии, что 1861 год ⁇ год освобождения Александра II, которого убили, да, то есть от крепостного права. Дорогие друзья, это тоже был год петуха. О, Поэтому не верьте никогда Белковским. Вы должны конкретно смотреть информацию, перепроверять вообще. Да. Посмотрите, 1861 год ⁇ это тоже год петуха. И 1801 год – это тоже год петуха. Не верьте Белковскому. Белковский э, реш, решил сплагиатить на владе и выдать информацию за свою, uh -huh. но а, а, облапошился полностью, да, потому что он услышал где-то в одном ущелье, что это был э, царь, которого убили, и он был связан, значит, с тем, что с освобождением от крепостного к, значит, правок крестьян, да, то есть, ну. Uh, вот, не попал ни там, ни там, но лоханулся и в, в последней передаче, по-моему, с Латыниной исправился. <laughs> Переслухать это правильно, все <laughs> ну, Хорошо, то скажи нам, який, что же нам всем ждать? Так Загай. вот, э, год змеи, перевороты в Российской Федерации. Да. 1917 год свержения царя Николая II. 1953 год свержения, э, год змеи Сталина. 1989 год, Берлинская стена и вывод войск из Афганистана. Надеюсь, это случится и в этом году. Да. А слушайте, что не год змеи, то какая-то фигня в Российской Федерации. Они уже... Янукович! Янукович, ты наш! 19... 2013 год, год змеи. Янукович говорит, я подписывать ничего не буду с Евроассоциацией, да, буду как бы... Мне тут подкинули денег в Сочи, да, то есть буду входить в таможенный союз. А что случилось, дорогие друзья? Последний год ЗМИ, 12 лет назад, но, а, наш Майдан не захотел этого видеть, да, то есть и, а, побили студентов, вышли, как бы, протесты, и, действительно, революция достоинства началась в год ЗМИ. Uh -huh. Короче, дорогие друзья, ждем переворота в Российской Федерации. Пока там Путин, Лили Путин, Перепутин, а, как ты говорила... Три, третий путь. Тройничок. Ты же видел вот эту который он под московскую елку говорил сегодня. Нет, ну давай. — я даже заснял на телеке у себя. Он там же на Камчатку начал еще где-то в 2 часа дня говорить об этом. Да, Вот, Слушай, человек, ну и вообще вся эта все люди, которые его окружают, они 70-летние, 80-летние, они думают о будущем. Ты можешь mm -hmm. себе представить? Кооператив озера думает о том, как войти в 22 век. Идиоты, да. Так вот, дорогие друзья, могу вам только сказать одно: у нас коридор затмений в марте месяце, очень должно многое случиться, чтобы. Дональд Трамп подошел к переговорам с нами, с Украиной и с Российской Федерацией в обновленном составе. То есть не будет, не должно быть главного препятствия Лили Путина. Лили Путин должен сдохнуть, дорогие друзья. Его должны пристрелить, убить, уничтожить. Это должно быть в районе Марта-Мая, дорогие друзья. Но могу вам сказать только одно каждый раз, как только приходит март месяц, год змеи, убивают царя Александра II, отравляют Сталина, дорогие друзья. Да. Происходит февральская, она же по новому стилю. Мартовская революция, и у нас коридор затмений в март месяц. Mm -hmm. То -то тогда это не так? Не закончится, пока не случится переворот в Московской mm -hmm. Федерации. Окей. То есть ты нам на, на, на 25-й год, ну, больше всего прогнозируешь, что если будет переворот, ты... Только война... переворот, только после переворота, когда да, одна из башен Кремля свергнет другую башню и захватит власть, да. Я даже не удивлюсь, если э, станет президентом Российской Федерации мэр Москвы Собянин. Я вообще не удивлюсь. Он, у нас же были такие прогнозы. Ты когда-то говорил, что это может быть, если да, там... Да, домовлен... либо мэр Москвы Собянин, либо Мантуров, кто-то из них. Окей. Окей, Влад. Тогда приветствую всех наших зрителей с Новым годом. И хотим почувствовать тв, твои приветствия. Будем прощаться с тобой, Семен Будем славить президента и верить в будущее Украины. Да, приходит время теплоты, и солнце вновь зажгется вскоре, запахнет вновь весенней порою И женский праздник обоймет в марте. Оно за, э, затеплит сердце льдины, замерзшие в последние годины э, прохладной жизни в мартовский мороз, что промерзает живут так, так засквозь. Так холода совсем уж не бывало, но сердце так зажимало, и хочется немного теплоты, любви чарующей, и небо красоты. Приходит время теплоты, и солнце вновь зажгется вскоре, запахнет вновь украинскую порою, и, и женский праздник обоймет, дорогие друзья. Где-то в марте все случится. Стихи эксклюзивно от Влада Росса, это мои стихи личные. Тобто ти все-таки на, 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 на березень, на весну прогнозуєш, рахуєш хоч якусь перемогу? Я вважаю, що важливим буде ситуація. Сонячне лунне затмення, коридор затмення в марті. Воно mm. нам зрозуміти, що буде далі, буде війна продовжуватися чи ні. Вона закінчиться акордом в мае місяці. Uh -huh. І ми будемо святкувати перемогу України над Рашидською Федерацією. Если же тварь, которая называется Лили Путином, останется в Москве, война будет продолжаться до конца года. То, чекай, мы уже настроились, что его будет. Буде Я бы сказал, Владороса. он определяющий, дорогие друзья. Март, да. апрель, май определяющий, дорогие друзья. Я верю. Так. Там должно такое случиться, невероятное событие, что мы все должны быть счастливы и уверены в том, что случится. Но самое главное – верить астрологу Владросу, не верить никаким гордонам и плевать во всех их и лысины и зады.